День 1935. Алекс на связи. Я у себя в квартире дополнительно использую обогреватели во всех комнатах и даже на балконе. Это балкон лоджии, для того, чтобы поддерживать нужную температуру. И вроде как включил и забыл, и не думаешь. То есть она поддерживается стабильно, никаких действий предпринимать не надо. Все само работает и все отлично. Но возникает иногда такая ситуация, что когда смотришь счет за электроэнергию, он какой-то немножко большой. И у меня так возникло за почти 3 последних месяца. Счет был за электроэнергию больше 4000, и вроде как это не критично, но многовато. Вообще хочется, чтобы уже зима закончилась, но когда стало на улице минус 25, в принципе возникла такая тема, что можно поэкспериментировать вообще с текущим потреблением электроэнергии и вообще с теплопотерями. Подумать, что вообще можно сделать. И для этого я просто принял такое решение, выключил вообще все, что питается от электричества, всякие обогреватели, теплые полы, разные дополнительные, еще теплый коврик такой, который тоже потребляет электроэнергию, и в итоге вообще не осталось никаких потребителей. А у меня сделано так: в Home Assistant строятся графики потребления, там есть такая панель электроэнергия. Вообще называется энергия, то есть и вода учитывается, и разные там можно и газ считать, все что угодно. Просто там такого алгоритма есть для накопления, подсчета и отображения этих ресурсов потребляемых. Электроэнергия — это основной. Я сделал так, что все потребители, которые много тратят, даже в том числе и чайник, я тоже подключил через умные розетки, и у меня в этой панели почти, наверное, 10 или 15 этих умных розеток, которые передают свое потребление. Можно сделать было проще, можно было взять единый счетчик электроэнергии. Сейчас есть фирменные, допустим, от Туя, которые просто можно в электрощиток поставить. Он там бывает и до 60 ампер. Они такие в основном, это не инвазивные, то есть у них надевается на какой-нибудь проводник, либо на ноль, либо на фазу, без разницы, который входит в квартиру. И просто с него считывает текущий ток и дальше уже переводит в потребление. И такой параметр можно напрямую передавать в Home Assistant, но тогда и в этом графике будет одно значение, и оно не показательно, то есть непонятно, какое конкретно устройство в какой комнате потребило эту электроэнергию. Но если, например, такой счетчик и все розетки добавить, тогда получается задвоенное будет потребление. То есть счетчик будет показывать, и все розетки будут суммарно тоже показывать. Это тоже неудобно. Конечно, тут что-то не додумали. В итоге получается, если, допустим, только розетки, а счетчик не включать, не добавлять в эту панель энергия, то все равно не все потребление видно. Например, бывают устройства, которые тоже очень много потребляют. Например, даже взять тот же компьютер, какой-нибудь системный блок, достаточно мощный, игровой, то он может и по 400 Вт потреблять. На самом деле, в основном меньше, это где-то около 300 Вт идет такое потребление постоянное. И это тоже в целом фактически как целый обогреватель работает в постоянном режиме, и это тоже влияет на температуру в комнате, и, в общем-то, это тоже, по идее, надо учитывать как-то. Например, можно также в умную розетку воткнуть компьютер, и будет сразу все видно. Есть еще электроплита, например, которая тоже достаточно много тепла выделяет. Понятно, есть еще духовой шкаф, например, который тоже, просто они реже используются, но желательно тоже учитывать. То есть полноценно потребление всего умного дома собрать просто с помощью розеток будет довольно сложно. А если собирать из счетчика и из розеток, то лучше сделать таким образом, что, например, в Home Assistant написать такое правило, которое будет суммировать потребление всех розеток, и дальше из потребления, которое со счетчика пришло, будет вычитать потребление розеток, и как такой параметр прочее будет тоже выдавать. И его также вывести на панель. Но это, конечно, нужно будет поддерживать это решение, то есть чтобы полноценно
не забывайте какую-то розетку, какая появится новая, а они легко появляются. Там, купил, воткнул и все. И они уже появились. И уже потребляют электроэнергию. Устройство включено в эту розетку, и надо уже будет это правило тоже корректировать. Это когда начинаешь что-нибудь вручную править, это очень много таких действий, много времени нужно на поддержание в актуальности такой системы. Ну и в итоге на этой панели там оно отображается. Я не стал делить как-то по комнатам. Просто у меня, я знаю, что эта розетка из такой-то комнаты, эта розетка в такой-то комнате. Допустим, если есть два обогревателя, например, теплый пол и обогреватель, или, например, просто два обогревателя разных там стоят в одной комнате. Ну, на балконе у меня сделано там два обогревателя, два конвектора. И еще есть сейчас теплый пол, то есть, по идее, уже 3 таких источника. И их нужно все мониторить и учитывать. Ну, в итоге я, когда выключил эти все потребители, то по датчику температуры очень легко было отследить, как быстро опускается температура в комнатах. И самое интересное, это на какой температуре оно стабилизируется. То есть, например, понятно, что у меня в комнатах есть еще и центральное отопление, а его обычно недостаточно. Ну, потому что и окна там не очень хорошо утеплены. Сами по себе у меня окна, они алюминиевый профиль используется и довольно прохладный получается. То есть, если я там измерял температуру самой рамы, она где-то 15 градусов всего. То есть, это довольно критично получается. И тогда температура, она опускается, и где-то на 22 градусах примерно она останавливается в комнате. И тогда уже можно понять, что если 22 градуса, значит потребление дополнительно электроэнергии будет 0. Если там 25 устанавливаешь, и дальше можно посмотреть. То есть, сколько всего потребляет электроэнергии, допустим, за день, или там, ну, можно усреднить за час. И тогда будет понятно, что нужно какие-то действия предпринимать или нет. Например, у меня в одной комнате там потребление дополнительно при поддержании 25 градусов было порядка 500 ватт в час. То есть, это, конечно, достаточно много. То есть, там окна не утеплены, они, конечно, там отрегулированы, но все равно достаточно сильно дует, особенно когда на улице минус 25, то вой стоит, конечно, такой ужасный. То есть, вся вентиляция, она там просто тянет очень сильно. И, конечно, получается, холодный воздух все равно заходит с улицы. Через всякие щели, там, через что угодно. А в другой комнате там я сделал такой ход конем. Я, в общем, хотел поэкспериментировать. И для того, чтобы поддерживать СО2 на комфортном уровне, я решил не утеплять окна, чтобы все-таки приток свежего воздуха был. И это действительно работает. И у меня нормально там, содержание СО2 в комнате, оно постоянно было там, в нормальном диапазоне. Именно из-за того, что приток свежего воздуха был обеспечен через все эти щели. Но в минус 25 оказалось, что этого воздуха слишком много, и в комнате слишком свежо, и очень низкий уровень СО2. Наверное, уже и не надо, надо сделать похуже. И в итоге я просто заклеил все окна и посмотрел уже потребление, сколько у меня было в этом режиме. Понятно, что СО2 сразу начал зашкаливать. Там больше 1000 он практически всегда. Там только заходишь в комнату, сразу вырастает. Ну, понятно, что если ушел там на целый день, то нормально. Он там упадет и, в принципе, будет уже там, очень близко к норме. И в итоге в таком режиме, когда окна там утеплены, стало потребление где-то 300 ватт в час для поддержания комфортной температуры. То есть, это когда на улице все-таки минус 25. Ну, а самое такое интересное, это у меня на балконе, я там поддерживал температуру тоже в дневное время 25 градусов. Ну, понятно, когда стало минус 25, я решил там уже ничего не поддерживать, потому что даже когда на улице было около 0, у меня выходило очень много потребления, то есть порядка киловатта в час у меня легко улетало, потому что теплый воздух с этого балкона там заходит в комнату сразу. Ну, и окна там не очень хорошо утеплены, хотя они такие же примерно, как в комнатах.
но все равно такой приток воздуха холодного большой. И еще, по сути, у соседей внизу и соседей вверху, у них теплый, балкон не утеплен, и получается, что через это тоже идет охлаждение такое довольно приличное. Ну и в минус 25 я решил такой эксперимент провести. Я установил на балконе, чтобы температура плюс 6 градусов поддерживалась постоянно. Прошлую зиму у меня тоже такой режим был настроен. И там стоял один обогреватель с теном Stitch, то есть это вообще такой очень дешевый. Но он, в принципе, нормально справлялся. Он включался, когда температура становится меньше 6 градусов, и, соответственно, выключался, когда больше. Никакого гистерезиса не настраивал, но там используется датчик температуры и влажности от Xiaomi, а у него по умолчанию изменение температуры, оно фиксируется только при изменении на полградуса, а влажности на 5%. То есть, соответственно, когда температура упадет на полградуса, он сработает. А когда вырастет, соответственно, обратно, то еще раз работает. Ну, либо раз в час он управляет. И по идее так, что охлаждается, конечно, медленнее, чем нагревается. То есть, и из этого срабатывание где-то происходит там, примерно раз в полчаса. Это тоже там, такой нормальный режим. То есть, умная розетка, она вполне легко переносит там, такое частое включение. То есть у меня фактически уже несколько лет умная розетка, она работает в таком постоянном режиме, включается, выключается. И там, на ресурс ее и на ресурс реле встроенного там оно никак не сказывается. Ну и для поддержания температуры на балконе, то есть плюс 6, у меня тоже где-то уходит порядка 400 Вт. Это довольно много, но это когда на улице очень холодно. Когда становится теплее, то сразу заметно, что оно потребление сильно падает. Ну, а когда на улице станет тепло, там, близко к нулю или уже плюс, то, конечно, в принципе, обогреватель перестает включаться, потому что со стороны квартиры, там, через стены, может быть, там за счет солнца, когда оно светит в окно, уже, конечно, прогревается и нормально работает. То есть, довольно интересно, таким образом можно измерить там, текущие теплопотери в квартире, в доме и уже предпринять какие-то более такие осознанные решения для управления отоплением в умном доме.